Мамуль, привет! Бабуля! Ой, Платон, с ног свалишь! А ну, кыш! Бабушка, а зачем ты пугаешь птичек? Они же ничего плохого не сделали. Сделали. Они клюют мою клубнику. И если их не отпугивать... Кыш! И если их не отпугивать, то нам ничего не останется. Мы тебе поможем. Кыш, кыш! Кыш, кыш! Кыш, кыш! Хамид, ты чего? Не знаю, как вы, а я уже устала за ними бегать. А ты можешь просто лежать на грядке? Вообще-то у меня получше идея. Платон, у тебя краски с собой? Эй, а ну брысь! Да, ты бы хоть раскрасил. Представляю вашему вниманию универсальное пугало Ультра Pro Max 3000. Хави, зови бабушку. Что там у тебя? Господи, кто-то страшный стоит на моей грядке. Это мое новое универсальное пугало Ультра Pro Max 3000. Оно будет пугать птичек. Это ты здорово придумала. Только оно и меня пугает. Придумайте что-то менее страшное. Что, изобретательница? Сломалась твоя ультрапугало. Ну что, птички-невелички, шутки кончились. Я пошутил! Я знаю, кого они точно послушаются. Мне тоже не удалось их напугать. А может, не надо никого пугать? Добрая ты наша, они же так и будут нас объедать. И пусть едят, только не на огороде, а в кормушках. А где мы кормушку возьмем? Сами сделаем. Спасибо тебе, мамуля. Это вам спасибо.